Kia Optima 2019 года. Будем устанавливать сюда Android магнитолу TIS CC3 2K. До недавнего флагманская. Теперь уже вышла новая линейка, называется CC4 и CC4 Pro. Покажем итоговый результат. Kia Optima 2019 года. Установили магнитолу TIS с камерой заднего вида. TIS на здесь CC3 2K, 4 на 4 гигабайта. Как я вам сказал, с камерой заднего вида. Качественность HD. Голосовое управление, управление жестами. 10 дюймов на топовом железе. Обращайся в Электроник 40. И также, кстати, не горел плафон. Сейчас будем менять клиенту в подарочек. И будет у него в салоне свет. Обращайся в Электроник 40.